Всем привет, это Габа ТВ. В прошлом ролике вы могли наблюдать замену втулок стабилизатора поперечной устойчивости на автомобиле Toyota Corolla. Вот такие были втулки поставлены фирмы Masuma. И оказалось, что на неровностях и на лежачих полицейских они скрипят. Сейчас вы это услышите. Сейчас продемонстрирую, как скрипят втулки стабилизатора. Сейчас вот хорошо было слышно. Впереди подъем. Ну, сейчас вы услышали, точнее, как скрипят вот эти втулки Masuma. Характерный резиновый скрип у них, то есть материал какой-то, ну типа резины, такой очень плотный. Не знаю, конечно, из какого материала сделаны оригинальные втулки, но они не скрипят. Так что, ребята, всем советую ставить оригинал, чтобы никаких скрипов, ничего не было у вас. Ставьте лайки, как обычно, подписывайтесь на канал. Всем удачи на дорогах, всем пока.